Перт. Город огней. Столица Западной Австралии. Город света и черных лебедей. Сердце горнодобывающей промышленности страны. Еще за 40 тысяч лет до прибытия европейцев это место было заселено австралийскими аборигенами. Об этом свидетельствуют раскопки в районе реки Суон. Сам город был основан лишь в 1829 году капитаном Джеймсом Стирлингом. Однако самый старый город с таким названием находится в Шотландии. Первое летописное упоминание о нем относится к XII веку. Считается, что это старое кельтское название, которое означает «лес» или «заросль». Город Перт есть и в Канаде. В 1816 году он был военным поселением, где жили ветераны из разных стран. В США Перт расположился в штате Нью-Йорк. Впервые эти земли были заселены в конце XVIII века выходцами из Шотландии.